Вот тропинка, ведущая на священную гору Бентайга. Вот мы уже почти возле вершины. Тут обрыв и тут обрыв. Это священное место древних Канарио, исчезнувшего племени, которому себя приписывают разные дуры вроде Майты. Ну что ж, тут нужно быть осторожным, поднимаясь на священные тропы, по священным тропам древних. Вот так. Сейчас мы будем на вершине.